В нашем заседании участвуют государства-наблюдатели Куба, Молдова и Узбекистан. За короткий срок узбекским партнерам и Евразийской экономической комиссии удалось наладить системный диалог. И сегодня мы будем присутствовать при подписании совместного меморандума о сотрудничестве между Узбекистаном и ЕЭК. Также будет подписан план мероприятий по его реализации на ближайшие 3 года. Прежде всего, позвольте поблагодарить председателя правительства Российской Федерации, уважаемого Михаила Владимировича Мишустина, а также президента Республики Татарстан, уважаемого Рустама Нургалиевича Минниханова, за высокую организацию мероприятий, гостеприимство, оказываемое участникам нашей встречи. Мне доставляет огромное удовольствие приветствовать моих коллег и всех участников сегодняшнего мероприятия в одном из красивейших и гостеприимных городов России – Казани. Рад возможности встретиться с вами и обменяться мнениями по актуальным вопросам взаимодействия Узбекистана с Евразийским экономическим союзом. Мы настроены на углубление и наращивание взаимовыгодных торгово-экономических отношений со всеми участниками Евразийского экономического союза. Сегодня в Узбекистане действует свыше 3000 предприятий с участием капитала стран-членов Евразийского экономического союза. Успешно реализуются совместные проекты во многих отраслях экономики. У нас складывается конструктивный диалог с Евразийской экономической комиссией. Представитель Узбекистана в комиссии активно участвует в регулярных заседаниях коллегии. Примером нашего вовлечения в деятельность Евразийского экономического союза может служить проведение 5 апреля текущего года в Ташкенте 3-го заседания Совета по промышленной политике Евразийского экономического союза. Ищешь работу? Мы набираем новых сотрудников во все множество вакансий. Решением президента Республики Узбекистан, уважаемого Шавката Миромоновича Мирзиёева, наша страна подала заявку на вступление в Евразийский экономический союз в качестве государства-наблюдателя. И наша заявка была одобрена государственными членами ЕАЭС. Статус государства-наблюдателя позволяет нам объективно и всесторонне изучать интеграционные процессы в Евразийском экономическом союзе, открывать для себя новые возможности для более тесного сотрудничества. За относительно короткое время в статусе наблюдателя совместно с Евразийской экономической комиссией разработан меморандум о взаимодействии между Евразийской экономической комиссией и правительством Республики Узбекистан, а также план совместных мероприятий на 2021-2023 годы. Следующим шагом в этом направлении будет создание совместной рабочей группы по созданию вышеназванных документов. Пользуясь случаем, хотел бы выразить признательность председателю коллегии Евразийской экономической комиссии, уважаемому Михаилу Владимировичу Мясниковичу, за содействие и в оперативном рассмотрении данных вопросов. Наше взаимодействие с ЕАЭС основано в поиске новых перспективных направлений дальнейшего развития тесного и взаимовыгодного сотрудничества. Для нас важно укрепление связей между деловыми сообществами ЕАЭС и Республики Узбекистан. Мы видим широкие возможности развития кооперационных связей с созданием производственных цепочек добавленной стоимости на основе передового опыта и инновационных подходов, которые позволят повысить конкурентоспособность наших экономик и продвигать продукцию на рынке третьих стран. Географические расположения Узбекистана в евразийском пространстве открывает широкие возможности и перспективы для взаимодействия в сфере транспорта и транзита наших стран. В этой связи совместная реализация инфраструктурных проектов, таких как строительство железнодорожных магистралей Мазари-Шариф, Кабул, Пешавар и Узбекистан, Кыргызстан, Китай, безусловно, станет новым драйвером для увеличения торговых потоков на евразийском пространстве. Мы также заинтересованы в упрощении процедур при транспортировке товаров
по полному использованию огромного транзитного потенциала региона Центральной Азии. Уважаемые коллеги, пандемия коронавируса и связанные с ней ограничения еще раз доказали актуальность ускорения цифровизации, позволяющей обеспечить рост национальных экономик, модернизировать отрасли и развивать социальную сферу. Мы заинтересованы в подключении Узбекистана к внедряемым в рамках ЕАЭС цифровым платформам, о которых говорил сегодня уважаемый Михаил Владимирович, а также совместной реализации проектов в сфере цифровой экономики. Узбекистан также готов участвовать в проектах по внедрению сквозных технологий совместно со странами Евразийского экономического союза. Уважаемые участники, мы твердо нацелены продолжать плодотворное сотрудничество со странами Евразийским экономическим союзом. Подписание сегодня меморандума о взаимодействии между правительством Республики Узбекистан и Евразийской экономической комиссией, а также плана совместных мероприятий, безусловно, будет способствовать укреплению взаимовыгодного партнерства, динамичного развития экономик и роста благосостояния народов наших стран. Еще раз хочу поблагодарить уважаемого Михаила Владимировича, а также президента Республики Татарстан Рустама Нургалиевича за теплые, радушие и гостеприимство. Друзья, и у нас встреча в рамках Евразийского экономического союза завершилась подписанием меморандума на ближайшие 3 года со стороны Узбекистана и Евразийского экономического союза. Абдулла Арипов об этом сказал, вы только что слышали. Михаил Мишустин подтвердил данное направление. Мы видим, что Узбекистан за 4 месяца после вступления как члена Евразийского экономического союза делает определенные шаги. Как сказал Михаил Мишустин, Узбекистан делает их очень хорошо и активно. То есть надежда в ближайшем будущем, что да, действительно мы попадем в Евразийский экономический союз, и для всех узбекистанцев будут действовать хорошие правила. Самое важное, конечно же, это отмена патента для узбекистанцев, спокойная работа в Российской Федерации, которая будет приносить пользу как и Узбекистану, так и Российской Федерации, потому что еще об этом Валентина Матвиенко говорила, узбекские мигранты, они работают хорошо. Они действительно приезжают сюда работать, есть исключения из правил, но в общем узбекистанцы, они хорошие работники. Ребят, надеемся, что так и будет в ближайшем будущем. Если ты за отмену патента и вступления в ЕАЗС, пиши внизу прям «хочу, чтобы Узбекистан вступил в ЕАЭС» или «хочу, чтобы Узбекистан вступил и отменили патент». Посмотрим, сколько людей ждут такой же новости, как и ты. Мы будем следить, что будет происходить дальше. Подписывайтесь на канал Планета УЗ. Всем удачи, хайр, саламат булей.